Да, да выгнаю, совсем на Очень тихо едет. Легкое подсвистывание, когда начинаешь набирать скорость. Набирает машина хорошо. А вы на Тесле ездили? Не, не ездил, но вот собирается. Угу. А на каких электромобилях вы ездили? Например, на Nissan Leaf? Nissan Leaf ездил. Yeah. Так, и Renault. Yeah. No. Ага. И какие Если честно, практически никаких. Все одно и то же. Это uh -huh. очень хороший момент, что не нужно заправляться. А, uh -huh. uh -huh. ну да. Это самый главный момент. А по разгону, порівняти, например, дизельную версию этой же модели с электромобилем. Вы ездили на дизельном Fluence? Ездил. Это да. швидше, так? Да, это, чтобы ви понимали, як она набирается. Это тоже динамичная машина. А для электромобиля, по-моему, шикарно. Легкое подсвистывание, когда набираешь скорость. Еще <звист> <звист> а вот такие поиск, когда автомобиль подъезжает. Это специальные динамики, да, установленные через эти... Чтобы кин... ну, пешеходы слышали машину. Потому mm. что она едет очень тихо и ее не слышно. Вот если, допустим, идет, будет идти пешеход впереди... Он <связан> mm -hmm. делается лишь, чтобы, чтобы, чтобы обратить на это внимание. Э -э, це води э -э, повинен вмикати цей сигнал, чи це э -э, автоматично вмикається? Mm -hmm. а, а представьтесь, пожалуйста. Меня зовут звати Вы Ви в цій компанії, яка купила э -э, 8 Так. Да.